Ремонт дорожного покрытия улицы Серышева обернется для хабаровчанина ремонтом собственного автомобиля. Мужчина вместе с товарищем возвращался с работы домой. «Лексус» двигался по первому ряду. Слой старого асфальта здесь снят в рамках обновления дороги. В покрытии зияют внушительные дыры. Они заполнились водой, понять их глубину невозможно. В одну из них «Лексус» и провалился передним правым колесом. Выбоина оказалась настолько существенной, что у седана слетел с креплений передний бампер. Оценив масштабы урона, водитель решил, что за него кто-то должен заплатить. Автомобилист вызвал на место событий сотрудников ДПС и попросил зафиксировать нанесенный ему ущерб. Так километров 40, не больше, здесь по этой дороге больше не разобьешь. Что случилось? Поймали яму, и всего лишь. Обозначили ее, ветку бросили ее, чтобы другие дорожники не попали в нее. Судя по количеству сломанных колесных колпаков на обочине, здесь шоферы попадают в просак часто. Однако из экономии времени и нервов большинство едет дальше, поменяв колесо. Водитель «Лексуса» понимал, что ему придется побегать по инстанциям, но считал, что дорожники могли бы закидать яму хотя бы кирпичами, чтобы уменьшить ее глубину. Автомобилист рассчитывает на досудебное урегулирование претензий. Тем временем ремонт улицы Серышева проходит в рамках проекта «Безопасные и качественные дороги», главная цель которого – снизить аварийность и сделать проезжую часть комфортной для всех. С места происшествия Валентин Борозняк, Ольга Кошелева и Павел Рогатин.